Всем привет, дорогие друзья, с вами PvP Мастер. Сегодня мы делаем костер, но не простой, а походный, долгогорючий. Нам нужен карандаш, скотч, блок стикеров из 100 штук и зажигалка. Понадобится светлая голова и чистые золотые руки. Начнем делать так. Берем карандаш и оклеим его скотчем, но не полностью, а примерно вот так. Теперь берем к вот этому кусочку, приклеиваем стикеры. Вот так вот. Чтобы как раз один чуть-чуть отвисал. Теперь все это дело ставим вот таким образом. Вот таким образом все это ставим. Вот так вот. Поставили. Теперь мы берем и все это дело поджигаем. Начали. Раз, два, три.